Всем привет, с вами Crazy Ted, и это первая серия по Майнкрафт механизмам. И эту серию я решил посвятить вот такому камину, который, я забыл рычаг убрать, который не очень палится, так-то смотрится, как сказать, просто обычный камин. Но если вот сюда поставить рычаг и нажать на него, мы удивимся. Тут у нас откроется тут такой вот проходик. К примеру, пусть к нашему тайнику тут будет стоять вот сейчас, давайте два сундука. Вот так вот, пусть будет тут стоять два сундука, тут вот так вот. Взяли то, что нужно, там положили, закрыли и пошли дальше. Вот так вот. Давайте сейчас изменю время, поставлю утро. Конечно, когда выпустили Майнкрафт с командами, я не очень так-то уж и команду изучал, так что я не профи по ним. Что-то там пишется. Ну и давайте поставим 1000. О, это что, рассветы? Это что у нас? Где солнце у нас? Стоп, сейчас давайте посмотрим так. Но рассвет. Давайте же приступим к постройке такого очень легкого нам механизма. Для этого нам нужно поставить. Нет. Для этого нам нужно поставить вот так вот два поршня. Вот один вспомогательный и на него поршень. Вот так вот. Вот эти потом убираем. Берем любой блок, в моем случае это кварц. Ставим вот так вот. Берем потом красные факела. Ставим на стену. Ой, на стенку. Вот так вот. И поршни должны все активироваться. Так, ну вместо сундука нам понадобится красный блок. Блок красного камня. Потом берем повторители и ставим их вот сюда, без какой-либо задержки. Задержка не нужна. Так, что там нам нужно? Редстоун нам нужен. Сейчас поставим, нам только нужно 2 штуки. Подождите, видео записывается? Да, все, видео записывается. Бывало иногда видео не записывались. Я продолжал и думал, что не снимается, а оно не снималось. Я просто тупо слова на ветер говорил и все такое, и делал все. Так, редстоун нам нужно просто редстоун немного. Берем так. Сюда ставим блок. Сюда тоже редстоун. Сюда давайте поставим вот эту штуку. Потом, ну и сделаем, нам нужны вот эти вот раздатчики. Нам нужны раздатчики. Ставим их сюда. Ой. В эту сторону вот так вот. А теперь можно... Так, где? Вот. Наш кварцевый блок. Этот механизм очень простой, очень легкий. Только надо проверить, как у нас получилось. Вот, все получилось очень хорошо. Теперь нам надо вот этот блок провести немного вот так вот. Поставить еще сюда. Тихо, 4 вот, все. Поставить вот так вот нам надо было поршни. И на них еще кварц. Это потом все немного поддекорируем. А сейчас нам надо поставить вот сюда вот. И вот так вот. А теперь вот эти вот блоки нам нужно убрать. Они нам больше не нужны. Так, сюда еще. И вот от этого поршня, вот отсюда, именно вот от этой выдвижной ножки, нам нужно провести немного кварца. Вот здесь у поршней нам надо поставить повторители. И к ним уже провести редстоун. От красного камня провести уже до редстоуна. Его повторители загрелись и вот эти поршни выдвинулись. Все, наш механизм готов. Но сейчас я его немного поддекорирую, чтобы покрасивее смотрелось. Как-то так, чтобы было. Вот. Сейчас я выдвину. Про этого еще немного. Вот так вот, да. Сейчас возьмем быстренько зажигалочку. Зажигалочку. И
загрузим ее вот сюда. Также и еще загрузить во второй раздатчик. Нажимаем, хоп. Сюда сейчас блоки поставим. Так. Это типа наш тайничок там или какой-нибудь механический дом, комнаты какой-нибудь. Вот так вот берем, нажимаем, активировалось и ничего не палится. Если захотели, нажали, зашли там, например, мышка с сундуком. Вот так взяли то, что нужно, вышли и закрыли. И все. Так. Ну вот я также 3 штуки таких строил, 2 штуки строил. Вот такой вот есть. И вот таким. С вами был Crazy Ted. Ставьте комментарий, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.